Всем привет! И сегодня мы снимаем новый вечерний ролик. Мы с дедом думали, что снять с помощью этой крепости с моей. Кстати, вот дед, помаши рукой. Да. И мы решили с дедом здесь разжечь костер внутри нее и устроить там небольшой пикник. И вот сейчас мы это снимем. Это уже как бы сейчас третий ролик в Дединове. И вот про эту крепость, мне кажется, будет довольно-таки интересно. Не крепость, хижина. Ну, хижина, иглу. Вот, можно много подобрать синонимов к этой фигне. Так что, когда залезем внутрь, разместимся, я уже тогда продолжу съемку, как мы будем разжечь костер и дальнейшие наши сидения. Итак, мы сейчас складываем костер. Вот. Просто я решил засечь момент. Так, что сейчас получается? Ну, у нас дров, конечно, немного. Много не накладывай, подожди. Ты что, как хочешь? Так. Вначале эти? Колодцы, да, колодцы. Маленькие еще. Маленькие. Так, все, хватит. Теперь вот так. И до... И сейчас тогда будем прожигать. Вот. И когда уже подожгем, я продолжу съемку. Илюшка! Сиди. Итак, вот сейчас ответственный момент. Дед поджигает наш костер сложенный. Так, фонарь светит как прожектор. Вот, сейчас будем поджигать потихонечку. Здесь у нас дрова стоит запас. Там Илюшка у нас пищит, потому что не понимает, что мы здесь делаем. По логике, сейчас везде нужно ходить туда, и мы не вздохнемся. Но это не точно. Вот. Так что сейчас будет разгораться потихонечку. О, красиво. Огонь уже не видел 1000 лет. Вот здесь буду сидеть я, ну там уже, как понятно, сидит дед. Вот палочки, там наша еда. Илюша пошел гонять кошек, я так понимаю. Да, он пошел гонять кошек. Это прикольно. Вот. А сейчас отрицательная температура, видишь, как плохо разгорается. Ну да. Конечно. Напряженно. Ладно, давай сейчас будем поджигать, когда уже подразгорится хотя бы нормальное пламя, я тоже покажу, как это все будет. Я вышел наружу, чтобы посмотреть, идет ли дым из нашей импровизированной трубы. И посмотрите, как красиво светится оно все. Оно все просто оранжевое такое, так круто. И вот там прям из выхода прям пылает. Как будто бы, даже не знаю, какой-то сказочный домик какого-нибудь аватара, я не знаю. Очень красиво, просто какого-то эльфа или гнома. Круто. Давайте зайдем внутрь, посмотрим, что у нас там. Ого, а тут у нас уже вообще печка. Я здесь. Ого, тут тепло, капец, тут тепло. Здесь очень тепло, реально. Илюшка лает. Потому что из этого прохода, видно, он тоже хочет пройти. Давайте-ка зайдем сюда, не будем Илюшку мешать. Вот он. Что-то недовольный, ему не нравится то, чем мы здесь занимаемся. Иди, ходи здесь. Иди. Так, сейчас мы уже потихонечку будем подготавливать еду. Хорошо. И, на костер ставить. Илюшка зашел к нам тоже в убежище. Вот. Так что продолжаем. А тепло, смотри. Вообще, да? Да, неплохо так. Итак, мне хочется засечь, что происходит с нашей пещерой. Во-первых, там немножко копоти, но это ничего страшного. И так она начинает потихонечку капать, потому что температура-то большая. Так что тут небольшой дождичек, но при этом очень-очень тепло. Сейчас костер не будем пока подбрасывать. Сними, чтобы это... Течет, капает. Капает. Я вот говорю, видишь, как вот оно все весь глянцевое. Надо поменьше костер. Прям гладковое. Да, сейчас поэтому не будем подкладывать ничего, пускай будет поменьше, а то я боюсь за судьбу моего этого жилища моего, да. Вот. Сейчас мы будем насаживать и уже дальше готовить. Уже сам процесс заготовки. О, ребятки, мы столкнулись с такой проблемой, что тяга очень слабо тянет вверх. Кстати, заметьте уже, как закоптился купол наш. И здесь просто очень невозможно сидеть. Технологический процесс обледенения внутренней части нашего жилища. Очень умными словами дед говорит, не знаю. Поэтому сейчас сделаем так вот. Я, кажется, ложусь и готовлю сосисочку, дыша воздухом. Потому что по-другому что-то я сомневаюсь, что будет как-то возможно вообще что-то приготовить. Вот. О, капельки тушат наш костер потихонечку. Ну, по крайней мере, это же эксперимент все-таки был. Да. Поэтому, я думаю, не стоит расстраиваться, надо, наоборот, смесь к этому относиться. Надо примус какой-нибудь сюда. Не было бы столько дыма. Что, простите? Есть такие горелки газовые, баллончики маленькие. Вот на нем можно было готовить. А здесь, видишь, дыма сколько от этих дров. Да. О, дед, подержи, сними, как я это делаю. Вот. А как, куда нажать? Просто я никуда не нажимаю, держи, она снимает, поднимай. А, вот снимаю. Так что коротко о том, как мы... А я не вижу, где изображение. Нет, нет, там оно есть, если нажать пальцем на экран. Ой. Ну нормально. Кулинария просто. Тяга
конечно, не очень. О! Сосисончик готов. Давай, Давайте вылезаем. вылезаем. Это как печка. Дышим свежим воздухом. Это как печка. Да. Давай-ка. Держи. Фух. Сосисочку готовы, давайте покажем. Да. Вот. Сейчас давайте я буду пока это готовить все, а потом уже я когда приготовлю, покажу, как мы это едим. В общем, едим мы и понимаем, что просчитались немножечко. Мягко говоря, немножечко. Даже интересно, просто какая там концентрация дыма. Ну, потому что организм явно не выдерживает. Можем сказать, что там вообще луна, кстати. Ой, сейчас я приближу его. Еще не могу, руки замерзшие. Вот луна полнолуние сегодня. Так уже темно, конечно. Но снаружи это выглядит прям офигенно. И вроде как дым тянется, даже видно на камере. Но, блин, сиська упала. А внутри, кажется, невозможно. Надо было все-таки трубу поставить, чтобы тягу увеличить. Но, может, даже повторный эксперимент сделаем. Вот это вот. Но только с учетом наших ошибок. Вот. Ну, пока что пойду погреюсь еще одну сосисочку, наверное. Вот. Съем ее и потихонечку уже дальше, я думаю, затушим костер и все. Ну, в общем-то, я думаю, что, в принципе, мы показали, что, как бы, даже в таком убежище, в принципе, можно было сделать костер, но, к сожалению, надо было как-то лучше продумать вообще все, что мы будем делать. Вот, дед даже вообще глаза щипать, он даже не может там находиться вообще ни секунды. Вот. Так что вот такая вот история. Вот. Но, с другой стороны, блин. Опыт. Да, опыт бывает не Получится. всегда, да, не всегда эксперименты успешные, бывают эксперименты неуспешные. Вот. Так что, я думаю, за старание вы должны поставить лайк и подписаться на мой канал. Вот. И будет, конечно, входить еще много видосиков из деревни. Вообще, я думаю, что с этим убежищем, с этой иглой будет еще несколько видосиков. Здесь надо Как какой-то минимум. другой вариант обогрева, не костер. Костер это слишком маленький объем для костра. Не знаю, может, конечно, свечи. Вещички достань и сидушку. Да. Ладно, так что всем пока.